Наш ефір триває. Сучасна молодь сьогодні. Обирає європейське майбутнє для Харківщини і загалі усієї країни, яким бачать майбутнє нашої країни молоді реформатори. Про це з ними і поговоримо. Я вам представляю Дмитро Єфименко і Богдан Каліненко, студенти Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова. Я вітаю вас в нашій студії. Отже, у час змін та перезавантаження всієї державної системи взагалі і нашої країни в цілому, на чому сьогодні взагалі ось зосереджений молодіжний рух на Харківщині? Богдан, будь ласка, ви починайте. Ну, на сьогоднішній день ми з іншими армійськими організаціями і движениями молодіжного. решили как-то совместно объединить наши усилия, сконсолидироваться и э, просмотреть всю молодежную политику и ведение этого всего, и то есть стратегию города в будущем. Для этого мы вот недавно собирались, обсуждали, да, в пятницу, вот, обсуждали вопросы, которые стоят сейчас, самые важные, самые проблематичные, э, взаимосвязь наша с другими, потому что каждая организация и каждый проект, он свою какую-то цель несет определенную. И то есть как мы можем совместно работать, и чтобы мы не улазили в какие там проблемы, и все на уровне власти, на уровне между собой, на уровне между общинами и всего этого. Вы сказали про задания, которые сегодня ставят молодежные усередки и громадские организации перед собой. Какие они? Какие это, на чему в чем приоритет? Ну, приоритет в изменениях в обществе, в изменения... Города к лучшему. Да, города, европейского города. А Можете, да. продолжить, так, э, ваши да. думки, есть dio... ну, то есть мы в пятницу собрались с небольшим коллективом, обсудили то, что, ну, действительно, всем молодежным организациям нужно э, объединиться под одно крыло, чтобы мы, как бы, действовали взаимно и, и вместе, ну, и, и в первую очередь на доверие. То есть, поскольку ну, молодежь сейчас очень играет большую роль в развитии как и города, так и страны в целом. Поскольку ну, от наших идей, проектов э, будет ну, как бы и город глобализации идти, и развитие будет идти. То есть, э, объединение и все разные проекты, они будут очень важную играть роль. Ну, особенно да, в условиях останних подей в Украине так важно уконсолидоваться, Богдана, как вы сказали, особенно у молодежного срезка. Ну да, это тоже такое построение гражданского общества через молодежь. Просто мы надеемся на то, что через пару лет нас будет намного больше и молодежь, та, которая не есть там активная, которая занимается своими последними проблемами, она будет присоединиться к этим изменениям потому что нам нужно и донести им как-то, дать понять, что будущее в их руках, в наших, то есть ведь нам здесь жить, нам здесь все строить и развивать. Я знаю, що нещодавно власне відбувся молодіжний форум. Дмитро ви там були. Да. Розкажіть, будь ласка, що ви для себе відкрили після участі, так і що там були. Ну я був там як учасником, як зрителем молодіжного форуму, проводив його департамент наш провели на дуже хорошому рівні. Звісно, хотілося б побувати одновременно на всіх секціях, оскільки вони були розбиті на аудиторії, то змог потрапити тільки на дві. на двух спикеров. Это на Михаила Лазарева, он рассказывал о предпринимательстве. И также на вторую, на второй, там где рассказывалось про общественную деятельность, тоже Михаил Лазарев рассказывал о своем проекте «Савкин Яр». То есть мне было интересно послушать это с той точки зрения, поскольку наша команда Энактус университета сейчас занимается реализацией проекта Спуск веснина. То есть ну, хотелось послушать, как они уже этим занимались, то есть, чтобы получить тоже какой-то опыт. Говорячи про проекти, дійсно ну багато ініціатив зараз від молоді. І ми можливо усі глядачі знають про це так. Які сьогодні є проекти, ініціативи, і там хто дослухається до вас, і чи наскільки вдається практично реалізувати ці ідеї? Ты сейчас давай про Веснина расскажи. Да, у нас э, сейчас возникла идея с реализацией проекта «Спуска веснина». Это место в городе, но, ну, я думаю, фактически все знают. Ты приходишь, видно с обрыва часть э, города нашего. Э, особенно но ну, это очень хорошо э, смотрится, когда в вечернее время фонари горят. Э, но в, это, в этого места есть очень большая проблема. То есть люди, которые посещают данное место, они мусорят. То есть много мусора, место превращается в свалку. Наша идея этого проекта – привести его в порядок, то есть поставить там лавочки, поставить там цветы, клумбы, высадить деревья, то есть положить газон. Также люди проезжают на машинах, возможно решить проблему с автостоянкой, чтобы они могли поставить автомобиль и любоваться местом. То есть сейчас мы планируем в университете провести мероприятие про рекламу этого проекта, пригласить департамент представителей киевского района, ну, чтобы заручиться их поддержкой в реализации данного проекта. То есть люди очень заинтересованы, чтобы это место изменилось. Ну мы активизировали внутри университетские ресурсы какие-то там по модернизации вообще всего этого. Ребята вот архитекторы и ландшафтные дизайнеры сейчас подбирают. Мод модели этого место. участка, да. И как он будет выглядеть дальше. Потому что где-то город изменяется в каких-то центральных, но мы хотим и это место видеть красивое, прекрасное. Проект тяжелый, объемный, но ничего. Я думаю, это не только будет уборка. Я надеюсь, нас поддержит власть, и мы будем дальше этим заниматься. Если говорить еще о проектах, то вот уже идет работа, наверное, порядка более четырех месяцев, потому что тоже ресурсы ограничены, это разработка интернет и мобильного приложения для больниц. Mm -hmm. То есть, так как сейчас вроде реформа в Украине собирается быть э, медицинская, мы хотим поменять модель поведенческую модель людей, это убрать очереди, как-то изменить, потому что это очень важно, действительно. Да, потому что даже сейчас вот переселенцы и все, и в некоторых местах но ну, очень большое скопление людей даже. но ну, старая модель там по телефону останется, но люди будут записываться уже через приложение и через интернет. То есть у нас как уже... это будет функционировать? Расскажите детальнее. Да, ну так как будут семейные врачи, угу. как бы мы ждем, в некоторых, допустим, в частях Украины это уже прошло, эффективно, в некоторых не очень надеюсь, и до Харькова вот в скором времени дойдет. Ну, в принципе, договора уже с некоторыми врачами и больницами уже, у нас есть. как это будет действовать? То есть вы зашли, открыли приложение или зашли на сайт, но если вы башка, вы, понятно, возьмете, позвоните. Вы заходите, выбираете врача, выбираете, когда у него есть свободное время, то есть и так, чтобы вам дата, число удобно, и приходите на это время, плюс-минус ограниченность. Врачи, в принципе, с нами поддержат эту инициативу, потому что они тоже, объем у них большой, и им отдохнуть, и видно будет, кто, кто пришел, какая-то статистика будет вестись определенно, но ну, и со всем другим будет более удобно. Это на этапе разработки, так я разумеется? Ну, уже, уже есть демо-версия приложения угу. на Android и на iOS, и сейчас делается сайт. Вот мы ждем финансирования фонда, и тогда мы запустим уже более это все. Ну, ми будемо брати поки глобально. а глобальна точність слоя будуть добиратися більш нова команда і далі буде роботи. Якщо говорити про ось, э, спуск на ви сказали так, э, які ще існують проекти э, з э, забезпечення э, благоустрою, скажімо так, нашого Харкова, можливо, це не центральні місця, можливо, це ось десь віддалені на десь. За, ну, за, вот, за, Октябрьский за мою, район за место, и область э, присутствовал на форуме Climate Change Camp 3. И у нас мы выходили с проекта, ну, назывался «Отходы в доходы». Мы просто приверженцы э, того, чтобы мусор раз, разделялся, то есть раздельный мусор. Но существуют проблемы очень большие, что нет заводов или какие то предприятия, которые это перерабатывают. Получили грант от Черниговского. Но это ребята с громадской организации, то есть я им просто содействую, помогаю. И вот в Песочине и вот этих рядом вокруг города у них будут установлены урны для раздельного сбора мусора. И то есть мы собираемся это сделать так, чтобы это перешло и на Октябрьский район, и на все рядом ближайшие. Потому что, вот как у меня... Там, де я проживаю, у мене стояв для збору бути пластику, зараз mm у -hmm. стоять, я не розумію, що випробувати клася бути по чому це А, Стосовно о, говорячи про екологічні проблеми, скажімо так, які є, можливо, на сьогодні у Харківщині, ви сказали, що це сміття, ну, про це харків'яни, я думаю, так узнають. Ну, просто mm -hmm. они, я не знаю, чому мало хто задумається, але та же тара – це якісь гроші. И переработка, и с него дальше какой-то доход, который можно допустим генерировать что-то другое, что-то реально полезное. Ну, Возможно, еще, еще социальный можно заработать бизнес, из... Социальный бизнес использовать. Ну, они втор переработки, даже там футболки делаются, делаются тазики, ведра, тапочки. даже тапочки, там сейчас куча всего делается. Технологии продвигаются, это только. Як можливо, на вашу думку, донести ось нашим харків'янам та мешканцям області, у нашому, взагалі, нашому суспільству, що треба роздільно складати сміття? Або взагалі не треба смітити там, де ти відпочиваєш? Це взагалі таке золоте правило, але чомусь не всі дослухаються до цього. Як, можливо, якась інформаційна кампанія з цього приводу буде проведена, чи вона вже була проведена, якщо так, які є результати, Дмитро, можливо, ви скажете? Ну, я якщо навіть дивитися по спуску вісім. когда его, если сделать в том виде, в котором он будет, чтобы люди могли приходить отдыхать, будут лавочки, мусорные урны. Я думаю, у людей в подсознании должно быть то, что ну, тут уже чисто, красиво, и зачем еще я буду тут мусорить. То есть, возможно, так. Либо, возможно, нужно применять какие-то санкции к людям. То есть, либо если бросаются не мусор, их нужно как-то штрафовать. Ну, поскольку действительно много мусора где встречаешь по городу, ну, то есть не, не сильно приятно. Когда смотреть. ударят по карману людям, тогда, я думаю, это уже будет неприятно. Но я думаю, все равно нужно активизировать это через молодежь. Я думаю, молодежь Да, чтобы сейчас... молодежь более популяризировала это, что если мы не мусорим, и остальные тоже не должны мусорить. Не см мы сможем таким образом, я думаю, донести до да, большой всей остальной аудитории. Ну, дійсно, хочу щось змінити, починай з себе. Так? Можливо, так. треба приклад подавати своїми вчинками, так, і намагатися щось змінити перше, перш за все у собі, так, або е якось змінити те місце, де ти живеш чи де ти відпочиваєш. Як це на вашу думку? І погоджуйтесь зі мною? Ну, звісно, нагласен. Просто от в тому, що у нас город не маленький, так? Да? И очень тяжело донести всем, там, даже какие у нас инструменты, это социальные сети или там какие-то мероприятия, которые проходят. Мы через них доносим, но это может, не хватает всему в обществу в целом. Все одно вся информация. Ну, поменяй одного, доходит. изменится, кто-то другой тоже это хорошо. Не все, но кто-то. Які сьогодні ось дійсно, як я зазначала на початку, що ми зараз на шляху реформ так ну на шляху реформ ми вже тривали час, але зараз щось в нашій країні зараз щось дійсно відбувається. Як молодь залучена до реформ, і в якій сфері, в якій галузі ви виберете участь, яку сферу ви би хотіли, наприклад, реформувати? Як ви це бачите? Образування теж нужно реформувати в першу чергу. Ну да, это очень тяжелая тяжело. система вообще. Во-первых, я бы, наверное, налоговую систему, прокурорскую систему, ну, которая является судебной, которую пытаются реформировать. Ну, когда я был на Конгрессе летом, зам главы администрации президента высказал, что у них не хватает кадров. Вы приезжайте в Харьков, у нас есть юридическая академия, кадров полно. Я думаю, ребята были бы не против попробовать пройти какую-то стажировку даже в судебный вид, чтобы попасть. А, налогообложение тоже надо как-то реформировать или просто попустить, чтобы дать городу развитие какой-то предпринимательской среде. Потому что сейчас мелкие средние мелкие предприниматели, они, к сожалению, зарабатывают меньше, чем работники, которые у них встроены. Но это факт. А, еще, конечно, ждем децентрализации. Я вот был в Польше На стадії Poland». і я бачив, як це все працює в дійстя, відділ от влади, бізнесу, громадських організацій, ну все як це построено в них. І як ви бачите децентралізацію саме в Україні і у Харкові, якщо говорити про це, як з точки зору дійсно з молодіжних осередків, молодіжних лідерів, так, ви представники студентства, молоді сьогодні. Як на вашу думку, це має функціонувати? Ну, мы должны, во-первых, фидбэк постоянно получать от представителей власти, и они должны нести какую-то реальную ответственность за все то, что творится, и мы должны видеть, куда ресурсы распределяются, как они работают, как это все. Вот даже был такой консенсус, там, где был человек, потребовал все документы мэрам, которые были подписаны пять лет. Да, они сделали, они ему все выдали. Я думаю, вот открытость. Доверие. Да, доверие. И... Диалог влады с Громадой. Да, диалог, это самое первое. И реально общины присоединять к, к каким-то процессам, которые существуют в городе. Это, наверное, первая важнейшая это децентрализация вещь. Говорячи про, про проекти, про те, що ми робимо Харків європейським, так ну Харків вже давно європейське місто. Це навіть світова спільнота, так важає. Я знаю, що також у Харкові почав реалізацію проєкт під назвою Зелений університет. І це на базі вашого вийшло було створено. Чи є вже якісь, як ви долучені до цього проєкту, по-перше, і чи є вже можна говорити на сьогодні про якісь позитивні зрушення? Дмитре, Богдане, хто хоче? Ну, давайте. Будь ласка. Ну, літом проводилось в університеті в іюлі. конференции насчет этого проекта. То есть, в первую очередь, суть этого проекта стоит в том, что нужно экономить как свет, воду, то есть, чтобы эти ресурсы, поскольку ну, когда в тех же общежитиях много света нагорает, много используется воды, то есть неэффективно используются эти все ресурсы. То есть из-за этого приходится платить сильно много. Суть этого проекта состоит, что ну, как бы, Студенты в первую очередь должны экономить, то есть будут развешиваться специальные там таблички, когда уходите с аудиторией. Они уже висят в некоторых местах. Ну, в некоторых это... местах висят, а в некоторых не висят еще. Что выключайте там свет, закрывайте воду, то есть таким образом вы будете экономить. Ну, тут, опять же, воздействие через мозги, через разум людей и отношение ко всему. К этому вот мы были также опять на экономическом форуме мы говорили о проблеме воды, что реально мы ограничены в этих ресурсах и что в Украине не так уж их много. И я думаю, вот, вот, если ставить такие страшные картины перед молодежью, я думаю, они будут задумываться, как это все. И вот почему это даже зеленый университет сделан, я думаю, в первую очередь для этого, для как-то реформирования образа экомышления студентов, ну и всех, кто я думаю, что и другие университеты к нам присоединятся, к этой программе, и будут менять, потому что используют ресурсов много, а эффективности от этого никакой. Ты же там поменять те бачки, сделать их поменьше объемом, все будет так же само, но воды будет тратиться меньше. Там не 7 литров, а 3 литра, допустим, или света будет набирать меньше. За счет этих счетчиков? Новых. За счет новых счетчиков, да. Потрібно перш за все мабуть, змінити свідомість да, свою перегляд. свідомість. Змінити так і ставлення до тих ресурсів потрібно пам'ятати, що вони вичерпні, тобто вони закінчуються, вони можуть закінчитися, і нам треба про це пам'ятати усі, мабуть. Да, так, ще є проєкт по вообще, свідомості. Ми зараз увійшли, як працює Тріс. Конгрес був в Києві теж, і присвіталася команда. Мы хотим сделать так, чтобы дети, ну это школьники старших классов, они как-то перешли в форму более открытого диалога, менее общения между собой. Потому что вот даже формирование чего-то, каких-то ценностей, оно происходит через диалог. То есть некоторые люди вообще не умеют правильно общаться и даже сглаживать края, которые надо и мы соберем этих детей и будем рассуждать разные темы, которые... Это в то больше... это, это еще только у плана. Ну, разберусь? сейчас планируется, разрабатывается угу. проект, он скоро будет. Думаю, через месяц он будет уже. А почему самая старшая классненькая? Ну, потому что меньшее поколение, их нет смысла брать. потому угу. и родители, а эти, они уже более осмышленные, они понимают, чего они хотят, они готовы действовать, они видят свои проблемы уже. Говорячи про майбутнє, про сучасне таке от питання. Ви, як представники молоді, молодіжного руху активного, який зараз на Харківщині, дуже активізувався. Яким ви бачите Харків ось за 5 років? Ну, ось таке питання, філософське, можливо, дещо так, але ну, мені цікава ваша думка думаю, глядачам також. Город, який буде розвиватися з кожним днем. Будет что-то новое, что-то, молодежь будет что-то приносить новое, которое будет улучшать, улучшать город, то есть это и разные реформы, которые будут в городе, это и, и сотрудничество с международными какими-то организациями, выход, ну, то есть чтобы про Харьков знали во всем мире, чтобы там в Испании, там в Бразилии, там сказали, да, Харьков классный город, там советую поехать туда, там все развивается очень хорошо. Не, ну мой город мечты это что-то, наверное, по типу Шанхая какого-то. Большой, большой громадный город. Я хотел, чтобы территориально он развивался, и чтобы инфраструктура быстро развивалась, чтобы было очень много туристов, потому что все-таки есть что посмотреть. Даже на новый парк Горького, да. Нужно более туристически yeah. развивать. Да, Харьков. ну и на научный потенциал не забывать про него, потому что Харьков студенческий город, и привлекать молодежь не только там с Украины или каких-то восточных, но даже с европейских или западных какого-то мира стран. Это yeah. очень важно. Ну, задяки тому, що саме молодь ну зараз бере все у свої руки, скажімо так. Так можливо, ми і не те, що ми бачимо якісь зміни. Ми робимо ці зміни, тобто і ми будуємо те місто, ту країну, яку скажімо так, країну нашої мрії, яку би у якій хочеться жити, у якій хочеться розвиватися, до якої хочеться приїздити і сказати Вау, це Україна або «Вау, це Харків Ви, хоч виїхати дійсно Ви, це, да, з ну, не хочеться. Один, да. Це дуже важливо. Я вам дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Власне, на останок, можливо, щось до ваших колег, скажімо так, студентів молоді, яка ще, скажімо так, не так активно переймається життям міста. Що би ви їм хотіли сказати? Щоб активно займалися, проводили час з пользою для себе, розвивалися. Щоб брали все своє в руки, тому що реально в їх руках і не можна сидіти на місці. Да, судьба на прийде, а судьба ви самі управляєте судьбою і всіма своїми действиями далі. Дякую вам за те, що завітали сьогодні. Очень Я глядачам нагадаю, спасибо. що гостями були Дмитро Єфименко і Богдан Каляненко, студенти Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова. Наш ефір триває, залишайтеся, будь ласка, з нами. Далі все найцікавіше.